Итак, проблема, которая многих интересует, у всех практически она есть, скрипит задняя дверь. Скрипит она по причине того, что об эту металлическую, в этот металлический упор, вот эта пластиковая пятка шуршит, трется. Из-за этого скрипит. Есть несколько вариантов, что делать в этой ситуации. Первый вариант. Можно просто на все это забить и ездить со скрипящей дверью. Второй вариант. Это продаются, вот самый правильный вариант, продаются вот такие вот накладочки на 3D принтере сделаны. Вы просто откручиваете вот эту накладку, прикручиваете эту, там из какого она пластика, не знаю, сделана накладка, и все, и забывайте про эту проблему. Следующий, третий вариант. Можно смазывать. Я вот пробовал смазывать, но это зараза вот постоянно, когда здесь лазишь, вещи достаешь, что то, и все время ты в этой смазке. Вот это не проканывает. Особенно летом, если смазываешь, то в жару песок сюда сильно набивается и начинает еще сильнее здесь все вышоркивать и пищать. И вообще ненадолго хватает. Решение, к какому выводу я пришел? По идее, надо подпятники откупить, но мне лень даже заниматься. Что я делаю? Я просто подкладываю сюда тряпочку. Вот так вот. Видите, даже следы вот есть уже. И все. Вот так. Я каждый раз ее просто подкладываю, закрываю. И ее там нигде не видно ничего. И вот в таком положении дверь вообще не скрипит. Как только у меня... Опа, вон, она выпала. Как только дверь заскрипела, это я знаю, что значит тряпка эта выпала, и где-то я ее потерял. И вот я каждый раз ее просто так подкладываю. По идее, ее можно вот сюда вот запихнуть. Вот сейчас я попробую, кстати, и покажу вам, что получится. И вот вся причина в этой пятке. Я устранил это так, потому что все время смазывать не вариант для меня. Весь всегда грязный, все время песок это вышоркивается, пыль попадает, а с тряпкой прокатывает. Вот, смотрите, ездил, тряпки не так эти выпадали. А вот как я сейчас сделал сразу же. На паузу поставил быстренько. Просто вот в эту щель между бампером и кузовом запихнул кусочек этой тряпки отверточкой, а вторую часть тряпки под коврик закинул. И все. Смотрите, как у меня теперь. Хопана. И все, и нормально, все отлично. Вот, теперь я так и буду ездить. Вот самый, как я люблю, нищебродский и простой вариант устранения скрипа двери. И у вас чисто. Но эту тряпочку, когда протрет у вас, тогда просто можете другую тряпочку ставить и все. Вот она главная причина скрипа и ее устранения. Самый дешевый вариант.